И с вами поздравляю с победой, два гола после травмы. Сейчас все нормально? Спасибо. Да, уже не беспокоит нога, и ну, больше не о травме думали, а вот прервать вот эту неудачную серию 3-4 проигрыша подряд. А, ну, думаю, сегодня все получилось, все, что задумывали. Конечно, работать надо еще много, но определенные моменты получились и эти, эти два гола заслуга, можно сказать, всей команды, особенно Азамата Джоева, который вытащил пенальти в первых минутах. Команда на кураже. Да, команда на кураже, вот этот пенальти всю игру переломила. Считаю он. Желтая форма. Желтая форма, да, тоже понравилась. Ну, играли вроде с чемпионом России среди молодежного первенства. Не было мандража перед игрой. Не, не, мандража не было. Выходим с любым соперником, никакого мандража. Смысл выходить, смысл тренироваться всю неделю и выходить на игру и с мандражом, я не понимаю. Не, мандража никакого не было точно. Мы сегодня играли по схеме 4 3, 3 да? Да, это новая, новая схема для нас была. И считаю, она удобнее, удобнее да. И в, в, атаке больше у нас моментов создается. И в центре, в центре, как сказать, в центре больше мяд держим, контролируем, и за счет этого, она, считаю, она очень удобная тактика. Ну, можно сказать, что команда уже набрала свой ход? Нет, пока говорит, что набрала рано, еще, еще много игр, эта игра уже история, надо выходить, следующую игру доказывать, на этом останавливаться. Пока нет, надо еще работать, много-много работать.